Чтобы сделать ремонт, недостаточно просто найти человека. Нужно решить более значимые вопросы. Кто будет покупать ему материал? Кто будет подбирать этот материал? Кто будет этот материал доставлять ему на объект? Кто будет контролировать ход его выполнения работ? И кто будет принимать качество выполнения работ? То есть это вот столько факторов нужно еще замкнуть. И многие люди, когда работают с частниками, да, это дешевле, но все эти перечисленные функции, которые я сейчас рассказал, лягут на плечи заказчика. Мы это берем на себя.